Сейчас я покажу тебе, как менять колодки. Ой, блядь, телефон куда-то поставить. Это суппорт, его откручиваем. Колодка, не знаю, вот это железо, вот это тормозящий элемент. Да, желательно все почистить и помыть. Так, немножко. Ох. Короче, вот эта часть грубая, вот это поршень, вот это поршень. Вот раз поршень, два, три, четыре поршня вот стоит. Когда нажимаем на ручку, сейчас не буду нажимать, потому что поршня вот, на ручку тормоз нажимаем, поршня выходят, надавливают на колодку и тормозят об вот этот диск. И этим происходит торможение. Сейчас будем ставить колодку.
старые колодки, это новая колодка. То есть видно, да, разницу. Вот этот тормозящий элемент, вот это железка, ну, это просто как колодка на нее крепится. Вот видно разницу. Сколько из торможек было. Новая колодка была 15 тысяч кубиков, ну, 18. Вот это новая колодка. Да. Ставим ее. Криво я поставил, сейчас хорошо будет стоять. Так, вот эту мы поставили. Ой, бля, я не той стороны поставил. Вот это я проявку. Ее, свою мать. Сейчас бы я поставил. Да. У нас вот сюда. Я, блядь, долго буду сейчас ставить. Можно отверточкой помочь, молоточком. Так вот все руками забить. Главное, блядь, ничего не сломать. На криво стоит, поршень полностью не ушел. Поршень толкать. Потом он толкал. Когда второй буду ставить. Стало. Сейчас попробуем ее удвинуть. Ну вот, не видно, да? Ушла. Короче, она ушла. Если не видно было, то должно было быть видно. Я вторую поставлю. Тоже не надо ставить. Вот. Но я поршень сдвинул, она влезла. Посадочные места, если вот колодка стала. Сейчас я вверху засуну туда. И вот они немножко разойтись должны. Это я их не то что двигаю, я их просто поршень входит, я двигаю. Ну, то есть на поршень надавляю и суд, в общем. И они уходят таким образом. Так, вторая сторона. Ну как вторая? Вторая половинка. Есть много их разновидностей колодок. То есть в обычном случае стоят колодки по две штуки. Я сейчас, наверное, не найду, у меня старый котик остался, задние. И до этого тормозная система стоит от BMW S1000R, короче, от спортбайка. Вот. И тут такая система была применена. До этого тут тормоза ставились, я не знаю, какой фирмы, не помню. Они у меня остались, есть. И они особо не очень, так сказать, справлялись со своими обязанностями. И их сняли с должности. То есть поменяли сам суппорт, два вот этих, ну, то есть тот и этот суппорта, поменяли всю тормозную машинку, то есть, ну, как сказать, весь, в общем, тормозной механизм поставили в BMW S1000R. И тормоза просто великие стали. Конечно, от спортбайка тормоза хорошие, 4-поршневые. Соответственно, стоимость колодок автоматически возросла, то есть там есть разное количество цен на эти колодки, от 1600 до 18 тысяч, то есть за вот это, за одну часть, там две части.
залезет на диск. Желтые колодки, потому что колодки новые, то есть толщина изменилась. И не факт, что они лезут в новый диск. Сейчас увидите. Это еще надо правильно прикатать. То есть не сразу резкими торможениями. Все, залезно. То есть ставим ее на клик крепления, знаете, и закручиваем. Ну, закручиваем уже тут. Как-то так.